Здравствуйте. Добрый, добрый день. В, внезапный э, сюрприз изменения повестки дня и у нас в студии я Николай Фельдман и Василий Криворучка э, главный спо спортивный обозреватель города, один из ведущих спортивных экспертов, который э, нам сейчас разбавит немножко политическую повестку дня внезапным, так сказать, спортивным обозрением событий. Расскажите, Василий, о чем мы сегодня поговорим с вами в рамках спортивных событий. Ну, спортивных событий на данный момент, на сегодняшний день, скажем так, как в мире, так и у нас в городе, масса. Каждое по-своему является интересным, каждое можно обсуждать достаточно долго. Вы я, говорили что-то о Кличко. Я, вы, я выделил для себя некоторые важные моменты, на мой взгляд, которые достойны того, чтобы их обсудить и поделиться с, с ними с нашими зрителями этими событиями. Ну, в частности, сегодня 25 марта день рождения Владимира Кличко, ему исполняется 38 лет, угу. а уже ровно через месяц, практически ровно через месяц, 26 апреля он будет защищать защищать свой титул в поединке против австралийца Ли Пай, который пройдет в Германии. Сейчас, Володя. Владимир находится в Соединенных Штатах, где готовится к этому бою. Был там определенный инцидент, смотрел в интернете на тренировке, если может, ты, Николай, слышал, достаточно таки интересный. Брикс ворвался к нему на тренировку, прервал тренировочный процесс там на какие-то 30-40 секунд, потом его вывели из зала, что-то там кричал, предлагал выяснить отношения прямо здесь и сейчас. Володя затем признался, что он даже и сразу и не понял, кто это был, так сказать, ну, то есть достаточно такие смешное было видео, ну, и там же в этом зале он... Американский боксер Шеннон Брикс пообещал да. лягаты-спаты разом с Владимиром угу. Кличком, вот так вот заголовок выглядит на Espresso TV, я сейчас прямо смотрю. Він сказав, я хочу наколотувати кількох хлопців, а потім отримати бій з Володимиром Кличком. Я буду слідкувати за ним всюди. Де б він не лягав спати, я буду лягати з ним. Я не гей, але буду висіти у нього на вибачте, дупі, куди б він не йшов. Ну це бокс, це ну, його да. особливості. Да, да. Да. Ну стоїть сказати, що Говорунов за це все було достатньо багато, які обіцяли лягати спати і раз... відірвати <свят> голову, відрізати і так далі. тому Тобто ну одне діло говорити, інше дело робити. Поэтому, но я еще хотел бы сказать о том, что там же, в этом зале, в тренировочном своем лагере, Владимир записал обращение президенту Российской Федерации. Поэтому то, что Виталий, как политик активный, выступает много часто, мы уже привыкли. А здесь брат решил поддержать брата, скажем так, на мой взгляд, достаточно интересное сообщение. Начал Владимир его на русском языке, затем перешел на английский я думаю чтобы было понятно большей аудитории поэтому если это возможно я если думаю это... мы в целом можем по большому счету зацитировать это сообщение у нас есть видео можем посмотреть есть? Ну, у нас давайте посмотрим видео. там полторы минутки можем посмотреть затем продолжим осудила аннексию россии крымского полуострова вот что по этому поводу владимир Кличко хотел бы сказать президенту рф путину Владимир Владимирович, не нужно повторять ошибок истории. Я считаю, что этого делать cannot, не стоит. А ошибок было совершено множество. На мой взгляд, все то, что в настоящее время происходит в Украине, является в каком-то смысле отголосками советских времен. И мне кажется, мы до сих пор, если так можно выразиться, расхлебываем ошибки, совершенные в эпоху Советского Союза. Я считаю, нам следует всегда помнить о том, что все бывшие республики СССР видят свое будущее по-своему. У каждой из них свои потребности и пожелания. Каждая бывшая Советская Республика уже выбрала в каком направлении и куда ей двигаться, на восток, запад, юг или север. Страны, входившие в состав Союза Советских Социалистических Республик, принимают это решение самостоятельно. Старший брат Владимира Виталий Кличко ушел из большого спорта в политику и сейчас считается одним из фаворитов на предстоящих президентских выборах в Украине, которые состоятся в мае. До недавних пор Кличко старший был одним из лидеров оппозиции и выступал против политики президента Виктора Януковича, отстраненного от власти после массовых протестов. Владимир Кличко сравнил отношения России и Украины с тем, какие отношения у него с Виталием. В каком-то смысле Украину и Россию связывают братские отношения. Люди говорят, что Российская Федерация — это старший брат, а Украина — младший. Знаете, это все равно, что сравнивать меня с Виталием. Однако это не означает, что я послушаю своего старшего брата, если он скажет мне, «Ты должен поступить так, как я считаю правильным». Если бы он так сделал, я бы сказал ему «Остынь» и попросил не вмешиваться в мои дела. Ведь у меня свой характер, своя жизнь и свое видение будущего. И никто не имеет права принуждать меня к чему-либо. Кличко младший планирует потренироваться еще и в Австрии, а уже после боя в Германии вернется в Украину. Как бы мы не обсуждали, ты видишь, Василий, повестку дня даже спортивную, все равно скатываемся в политику. Даже если обсуждать результаты, результаты украинского чемпионата по футболу, то все равно неизбежно скатимся в обсуждение того, а как играть, например, сегодня с клубами крымскими, да, там Таврия Симферополь, ФК Севастополь. Сложные вопросы. Давай, может быть, поговорим о том, что сегодня на повестке дня вот, из последних событий вообще футбольных, скажем так, вот что бы ты ну, давай, отметил для себя? Давай я для себя я сейчас через буквально пару слов скажу, что я отметил. Ну, раз уж ты затронул тему украинского чемпионата. На эту тему также я смотрел, изучал интернет. И есть два разных мнения. То есть президенты клубов Севастополя, Таврия придерживая сомнения, и, одно, и оно достаточно однозначно, что они домашние матчи будут доигрывать только в своих городах, соответственно, в Сеферополе и в Севастополе. И в случае к ним неявки команды соперника жаждат ну, и будут домогаться, скажем так, правовых методами, добиваться технической победы. Uh -huh. Поэтому они не хотят играть на нейтральных полях и так далее. А с другой стороны есть, опять-таки, позиция премьер-лиги, которая Гласит о том, что все же игры должны быть сыграны на нейтральных полях, а не в Крыму. В ближайшем туре обе эти команды Таврия и Севастополь играют на выезде, поэтому пока, есть, скажем так, мы не узнаем об этом до следующего. Проблема оттуда, который, откладывается. Да, да. Пока чуть-чуть она откладывается, но уже через тур. Я думаю, все станет на свои места и достаточно интересно будет наблюдать за этим процессом, поскольку президент Севастополя однозначно заявил, и они готовят официальное письмо в Премьер Лигу о том, что они будут играть только дома. Своих Смотри, как интересно поворачиваться вообще ситуация. ведь столько времени э, серьезно на серьезной публике шел разговор о том, как бы э, приблизиться и вообще сделать начать чемпионат объединенный да России и Украины. И вот внезапно да, вот некоторые в Украине уже собой нарисовался. Некоторые объединенный уже, чемпионат. Я скажу, я скажу больше федерация России греко-римской борьбы и уже приняла федерацию крымскую в состав в свой состав, поэтому борцы вольная борьба греко-римская, которая, ну, скажем так, в Крыму проживает, уже имеет право выступать и в чемпионатах России, это уже официально. Ну, Дело Поэтому... в том, что даже если мы посмотрим все-таки, опять же, скатимся в политику, но мы не можем отвергать и вообще подвергать сомнению тот факт, что ультрас футбольные фанаты различныхших клубов, да, от Динамо, Шахтера и до, будем говорить, там, клубов поменьше, -по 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 там, будем говорить, весомых но тем не менее это был весомый фактор э, революции, да, то есть они принимали участие как активные э, такие проводники революционных настроений и я, например, как человек побывавший на блокпостах э, крымских, да, сейчас, которые находятся на границе, я себе слабо представляю, как футбольные фанаты в автобусах ли, в поездах ли, даже Потом, как есть информация о том, как разбираются с пассажирами, которые приехали группами в непосредственно там на вокзалы. То есть, как эти люди будут пересекать вот этот вот кордон, который сейчас насыщен людьми с автоматами, для меня, честно говоря, большой, большой вопрос. Я не понимаю, как это может да, быть. Да, скорее всего, ответ на этот вопрос мы узнаем уже чуть позже, как я говорил, когда все-таки... По календарю будут матчи Севастополя. Давай вернемся к тем событиям, да, которые ты считал важным, Значит, интересным. если немножко уйти в сторону от нашей политики, от украинского чемпионата, очень важное событие в мировом футболе произошло у нас буквально в воскресенье. Это очередное Эль Классико, в котором Реал из Мадрида принимал Барселону. Это было уже, я специально посмотрел. 227-я их встреча, не считая товарищеских матчей, Официально. И вот официальная, да, это Лига чемпионов, Кубок Испании, чемпионат и так далее. 227-я встреча, быстро на вскидку, как ты считаешь, какой у них баланс? Я думаю, примерно поровну должно быть. Ну, ну, это, ну это объективность какая-то. 90 побед у Реала, и это была 89-я победа Барселоны, ага. и 48 матчей они сыграли в ничью. То есть, это этот матч вообще был последний по своему накалу по картинке по борьбе по развитию. Ну просто супер. Три пенальти Но, я видел это что-то на самом деле. Три пенальти красная карточка. Сначала впереди был Барселона, потом Реал, потом Ничья, потом второй тайм сумасшедший. Ну, то есть, матч был просто супер. Там я даже не знаю, какая там была. Ты в прямом эфире. Ауди... смотрел матч? Да, я смотрел в прямом эфире. Скажи, пожалуйста, как ты считаешь, что все эти пенальти, которые были назначены, как вот ты как ты оцениваешь? Их? Насколько ну, они я Я могу сказать так, что как. Когда арбитр находится в динамике в игре, это достаточно тяжело определить в доле секунды, принять правильное решение было пенальти, не было, нужно ли заканчивать это дело красной карточкой, желтой и так далее. Поэтому здесь однозначно судить тяжело. Да, когда мы видим повторы, когда четко видно первый момент с Криштиана Роналда был штрафной, а не пенальти, момент с Иньестой пенальти стопроцентный, момент с Неймаром, опять-таки, я для себя видел 3-4 повтора, контакта не увидел, но тем не менее это пенальти и красная карточка. То есть тут можно говорить, ну на мой взгляд единственное решение в целом арбитр провел этот матч отлично, но как для такой игры, для такого накала, для классика удаление в таком моменте я считаю немножко было лишним, поскольку пенальти наказание так достаточно серьезное, еще стал 3-3, даже желтую карточку и дальше была еще лучшая игра на мой взгляд. А так в меньшинстве все-таки против Барселоны играть, это пускай и дома, но это уже однозначно практически поражение, чем это все и в итоге закончилось. Поэтому так. Ну, в целом футбол был супер, я думаю, люди получили от этого удовольствие. Немножко на эти полтора часа отвлеклись от политики, от событий, от всего, поскольку ну, действительно это спорт номер один, и когда играют такие две команды, это ну, просто наслаждение. И была еще одна игра, которая, будем говорить, вызвала у всех Своим результатом, скажем, больше удивления в рамках Челси арсенал Да, то есть шесть-ноль, это все-таки Да, это все-таки и тысячная еще встреча выводил в ранге главного тренера Арсен Венгер Арсенала, да, угу. выводил арсенал на эту игру. Юбилей достаточно серьезный. Тысяча матчей. И вот такой подарок от Жзе Маурини 6-0. Для него, для Маурине, это в Челси его самая крупная победа в премьер лиге. Поэтому он. Как человек, такой мы его знаем, достаточно амбициозная. Фигура амбициозная, неоднозначная. Я думаю, он был очень рад, что преподнес своему коллеге такой подарок. С ювелеем Мусье Венгер написали на сайте футбол24.юа. Да. Ну и уж если мы разговариваем сейчас о европейском футболе, я хотел бы напомнить нашим зрителям, болельщикам, футбольным фанатам о том, что уже 1-9 апреля нас ждут четвертьфиналы Лиги Чемпионов. Тоже достаточно интересные матчи. Я быстренько напомню к пары. Это Барселона, Атлетика, Мадрид, Реал Боруссия, Дортмунд, ПСЖ, Челси и Манчестер Юнайтед, Бавария. Первые матчи, как я сказал, 1 апреля и ответные 9 апреля. То есть очень интересное. Скажи мне, пожалуйста, мы с тобой на самом деле достаточно долго друг друга знаем и работали в рамках, будем говорить, спортивных событий достаточно плодотворно и в общем-то одним из плодов я считаю, в том числе, и твою личную инициативу по изданию журнала, да, Кременчуг Спортивный, который, ну, в целом, достаточно событийным является проектом да, для спортивной жизни города. Ты мне скажи, пожалуйста, как ты относишься вообще к проведению вот таких вот прямых эфиров, когда мы с тобой можем выходить на прямой эфир и общаться, будем говорить с кременчужанами и как-либо будем говорить, реагировать на спортивные события в рамках городских событий, потому что мы знаем, что есть достаточно большая аудитория в городе качественных спортивных прогнозистов, качественных футбольных прогнозистов, которые, в общем-то, достаточно качественно определяют результаты этих событий. И, э, ну, я скажу, я, я понял твой вопрос. Я скажу так, что лично для себя, ну для себя ставлю всегда такую задачу куда-то двигаться вперед и все новое э, как бы для меня интересно то есть мне было поначалу я занимался там только газетой там был это сайт да потом мне стало интересно сделать журнал я сделал журнал теперь вот ты пригласил меня сюда в этот прямой эфир. Я думаю, это достаточно также будет интересно для нас, как для развития журналистов. Да? Людям со временем тоже должно быть это интересно. Но главное, как мне кажется, основным критерием того, на правильном ли мы пути в том или ином деле, будь это газета, журнал или онлайн-телевидение, является некая обратная связь с, с теми, кто смотрит это телевидение, кто читает этот журнал или газету. Поэтому в идеале я вижу, хотелось бы, чтобы как можно больше было каких-либо отзывов, комментариев, как можно больше приходило гостей сюда, в эту студию, чего я, скажем так, тебе желаю. И тогда можно будет уже сложить какую-то картинку. Но на данном этапе, пока это только в своем начале, скажем так, зарождения, уже эта инициатива, ну мне она лично очень импонирует. И я думаю, есть перспектива и будущее у этого. Почему бы нет? Поэтому вот, мое мнение такое. Спасибо за мнение, спасибо за эфир.